Всем привет, с вами Макс на даче и Федя. Сегодня мы покажем и расскажем, как правильно разводить костры. Ни в коем случае не повторяйте это нигде, потому что вы можете спалить себя, друзей или даже родителей. Короче, мы тут все уже подготовили. Надо обложить кирпичами и достать сено. Вот. Максим, снимай меня. Максим, стой, мы забыли сказать, поставьте лайки, подписывайтесь. Нет, это в конце мы говорим. Да, Федя просто не знает, не обращайте на это внимания. Но я иногда смотрю видео. Но я не могу зайти у Макса на видео. Ну да, пипец. У меня там как будто какой-то Макс, мистер Макс какой-то вылезает. Но я его в детстве смотрел, в принципе. Ну, конечно, много, но у Максима лучше видео. И поменьше. Но мы еще не заканчиваем, потом будем. Да, кстати, мы еще на паузу. Если что, мы будем еще снимать видео в Роблоксе, да, Максим? Да. Так что вы туда тоже заходите. Мы не... У меня есть специальное приложение. Ну, в принципе, да. Ой, Максим. Похоже. Какой костерок. Ой, главное, чтобы планшет не сгорел в этом костерке. Ой, если вам что-то видно, поставьте лайк. Если вам не видно, подпишитесь. Нет, напишите комментарий. Ну да. А то у Макса вообще ни одного комментария, да? Да. Ну лучше наберите 10 тысяч комментариев. Какой 10 тысяч? Наберите, пожалуйста, хотя бы 10, хотя бы 5. Не, один хотя бы. Потому что никогда не было. Ну да, у Макса, конечно, 11 подписчиков, но вы тоже можете не поздно подписаться. Ребят, кстати, извините, что видео выходит так и это. Просто у меня нет недели за последние 2 месяца или месяц, у меня не было идей, извините. А мы, если что, будем воровать у ютуберов, если вообще будет пипец. Ну, короче, А у каких ютуберов, Максим? других ютуберов. Идеи? Хотел хотите воровать? Да. Ну, в принципе, Но так же не будем. Просто мы сделаем. Максим, если что, знаем, где можно как потушить? Смотрите. Ну, Вот. да. Если у вас случился пожар, тушите или водой, или песком. Вот. Да, или землей. Да. И если это какой-то электрический прибор или газовый. И надо тушить огнетушителем или водой. Нет, водой нельзя. Ну, огнетушителем можно, пеной. Так если у вас в квартире есть огнетушитель. Да, обычно они дорого стоят. Ну да, у меня, например, есть, а у Макса. Нет, у меня нету. У меня есть один огнетушитель. Игрушечный? Нет, настоящий. Надо было и тебе его с собой притащить сюда. Меня убьют за этот огнетушитель. И больше вообще не разрешат с тобой ничего делать. Ну, просто смотрите, Максим, мы не рассказали, где ты сейчас находишься. Я сейчас нахожусь в Чище, Сокол. Если вы хотите, можете быстро приехать. Но он, в принципе, живет в волне. Да, на пятой линии. 100 километров от города. Да. Ну мы аккуратно, мы тут... Да, не надо, давайте гасите, а вдруг помощь пойдет. Окей. А может, мы вашим мороженым погасить? Своим мороженым я сама себе погашу. А там за этим домиком, там всякие лежат лесоматериалы. Вдруг все загорится. Ну мы это специально положим. Короче, ребят, мы потом продолжим в другом месте, ладно? Ты снимаешь? Да. Мы потом продолжим в другом месте, ребят. Так что не берите с этого всего, что мы закончили. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и пишите Комментарии.
Всем пока. И я же вам говорил, что если я что-то делаю, я не сдаюсь. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и пока-пока.